Здравствуйте, друзья! С вами Валерий Табаков, и сегодня мы будем говорить о том, как продвигается следствие в деле об убийстве Ирины Фарион и о том, являются ли обоснованными подозрения в этом убийстве в адрес Вячеслава Зинченко. Что известно по делу? Дело об убийстве Ирины Фарион, бывшего депутата Верховной Рады Украины, вызвало широкий общественный резонанс. Преступление произошло в июле 2024 года во Львове, и по данным правоохранительных органов, на Фарион напал неизвестный возле ее дома. Основным подозреваемым оказался 18-летний молодой человек Вячеслав Зинченко, который, как предполагается, готовился к этому преступлению на протяжении нескольких месяцев. Подозреваемый был задержан в городе Днепр благодаря анализу записей с камер видеонаблюдения и оперативной работе полиции и СБУ. Мотивы убийства, как предполагает следствие, могли быть как политическими, так и идеологическими, учитывая резонансное высказывание Фарион и ее активную общественную деятельность. Также в анонимном телеграм-канале, связанном с экстремистской группировкой White Power, появился манифест, автор которого заявил о своей причастности к преступлению и мотивировал свои действия борьбой с внутренними врагами Украины. Расследование продолжается, а следователи проверяют возможные связи убийцы с радикальными группами. Какие доказательства вины Вячеслава Зинченко? Доказательства против Вячеслава Зинченко в деле об убийстве Ирины Фарион базируются на нескольких ключевых аспектах, представленных следствием. Первое. Действия перед преступлением. Согласно расследованию, Зинченко заранее готовился к преступлению. В его переписках и истории поиска в интернете обнаружены упоминания о покупке спортивного пистолета, а также заказ на одежду и маскировочные аксессуары, такие как велоочки, накладная борода и панама. Все это он предположительно использовал во время пребывания во Львове. Второе. Поведение во Львове. Зинченко несколько раз заселялся в разные квартиры во Львове в период до убийства. Это подтверждено квитанциями и записями с камер наблюдения. Следователи также утверждают, что он неоднократно проводил длительное время возле дома Ирины Фарион, демонстрируя подозрительное поведение. Третье. Доказательства на месте преступления. В вещах подозреваемого была обнаружена одежда, совпадающая с описанием очевидцев. Кроме того, в его смартфоне нашли неотправленное прощальное сообщение, что также связывают с предполагаемой подготовкой. Защита Зинченко большую часть доказательств ставит под сомнение. Адвокаты заявляют, что следствие использует косвенные улики и не обладает прямыми доказательствами вины, включая свидетельства, которые однозначно связывали бы Зинченко с местом преступления в момент его совершения. Какие экспертизы были проведены? В рамках дела было проведено несколько экспертиз, которые стали частью доказательной базы против Вячеслава Зинченко. Первое. Портретоведческая экспертиза установила совпадение между изображением подозреваемого на фотографии, сделанной на месте преступления, и его экспериментальными портретами. Это, по мнению следствия, подтвердило его присутствие в одежде и аксессуарах, которые были идентифицированы свидетелями. Вторая. Одерологическая экспертиза показала, что запаховый след, найденный на скамейке, где предположительно сидел нападавший, с вероятностью 96,6% принадлежит Зинченко. Третье. Криминалистическая проверка вещей,
подтвердила использование аксессуаров, велоочков, панамы и других предметов одежды, заказанных подозреваемым заранее. Посылка с этими вещами была получена им в одном из отделений новой почты во Львове, что зафиксировано документально. Четвертое. Психологическая экспертиза и анализ телефона выявили, что Зинченко готовился к преступлению как минимум за 2 месяца, включая поиск оружия и планирование маршрутов. В его смартфоне также была найдена неотправленная прощальная записка, что может свидетельствовать о намерении совершить преступление и, возможно, скрыться или навредить себе. Найдена ли пуля? В ходе расследования убийства Ирины Фарион следователи обнаружили на месте преступления гильзу от спортивной пули, которая предположительно была выпущена из модифицированного пистолета. Однако саму пулю извлечь не удалось, так как она осталась в теле пострадавшей, что было подтверждено медиками. Причины, по которым пулю не изъяли, не уточняются, но это может быть связано с рисками для тела при извлечении в ходе операции или экспертизы. Эти обстоятельства вызвали вопросы относительно надежности баллистических доказательств, так как ни пули, ни оружие на данный момент в деле не представлены. Дорогие друзья, то, что пуля не была извлечена, позволяет обоснованно подвергать сомнению обоснованность интерпретации следствием косвенных улик, а также выводов экспертиз. Что касается возражений по поводу экспертиз, то об этом, друзья, я подробно говорил в своих предыдущих видео по делу об убийстве Ирины Фарион. Сегодня я хочу рассказать о дополнительных соображениях по поводу сомнений в обоснованности доказательств, подозрения и будущего обвинения. Тот факт, что в деле нет пули, говорит о том, что следствие ведет следствие недобросовестно и позволяет сомневаться в непредвзятости стороны обвинения. Извлечение пули, анализ ее пространственного положения в теле убитой вместе с анализом положения тела убитой на месте преступления позволило бы следствию иметь точные данные для проведения баллистической экспертизы, но следствие, очевидно, сознательно не присоединяет в качестве вещественных доказательств пулю, поскольку это может свидетельствовать о несостоятельности версии следствия о том, что убийство совершил Зинченко. Что касается адерологической экспертизы, материал для которой был взят без понятых, что делает результаты этой экспертизы полученными в результате незаконных действий органов следствия, то по поводу использования результатов этой адерологической экспертизы в качестве доказательства причастности Зинченко к убийству можно констатировать, что этой экспертизой следствие пытается доказать, что Зинченко в неопределенный момент времени находился на лавке во дворе дома, в котором проживала убитая. Но, друзья, даже если предположить, что даже если экспертиза доказывает, что будто бы Зинченко находился на лавке в момент убийства, что само по себе безосновательно, но предположим, что это так, почему тогда следствие взяло запахи только с лавки и не взяло запахов со следов на месте преступления? Ведь очевидно, друзья, что выстрел произведен не с лавки, а совсем с другого места. Если предположить, что Зинченко сидел на лавке в момент убийства, то нужно иметь доказательства того, что Зинченко встал с лавки и подошел к месту убийства, с которого был произведен выстрел. Но то, что адерологическая экспертиза показывает, что Зинченко якобы находился на лавке, но ничего не показывает, что Зинченко встал с лавки.
и подошел к месту, с которого был произведен выстрел. То есть запахи со следов предполагаемого убийцы, который по версии следствия шел от лавки до места, с которого был произведен выстрел, для экспертизы не брались. Поэтому экспертиза, проведенная следствием в попытке доказать то, что Зинченко находился на лавке во дворе дома, в котором жила убитая, никак не доказывает того, что Зинченко находился на месте, с которого был произведен выстрел. Поэтому это является еще одним обстоятельством, позволяющим ставить под сомнение доказательства обоснованности подозрения и обвинения, что в соответствии с законодательством Украины должно трактоваться в пользу обвиняемого. Доказательств того, что Зинченко находился на месте, с которого был произведен выстрел, следствие не имеет. Спасибо, друзья, за внимание. С вами был Валерий Табаков. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте, распространяйте это видео. До новых встреч!